Привет, мой friend. Это мой зовут Маджид. Это я чуть-чуть русский знаешь. Я 6 лет работаю в Дубае. Там это компания, это Волга Днепр. Там я работаю, это два френда меня, Петруха и Слава. Это он тоже вдвоем, это русские. Это меня вот чуть-чуть русский знаешь сделали. Сейчас я тебе, я токар, это я втулка сделали, да? Скоро там втулки сделали, я сюда внутренний поставлю. Это switch там, это брас switch и внутренний, вообще там ты видел, это болтаста, да? Сейчас я втулки сделали, сейчас токарный, и потом я сюда поставлю, и меня видео посмотри, и все видео посмотри, спасибо. Я сейчас сделали внутренний, диаметр сейчас нормальный, и сейчас я внутренний сделали. Я сейчас внутренний размер сделали сейчас, да, это я внутренний ходит там. Сейчас размер по миру. Это сейчас пока 11, да? 19 надо. И сейчас 19 сделали. Сейчас размер по миру. Во, 19. Вообще, да, 0,12, да, что. Сейчас размер неправильно. Сейчас футболка сделали. Сейчас это отрезок сделали сейчас. Вообще там отрезок. Маленький втулка. Сейчас отрезок сделали. О! И станок закрыл. Во, втулка сейчас сделали. Сейчас я поставлю внутренний. Это switch. Вот так надо. Вот так. Сейчас я сделаю. Вот втулка внутренний. Вот так сделал. Вот так надо. Во. Смотрел, да? Ну, вообще молодец. Сейчас я внутренний. Втулка сделали, да? Сейчас я поставлю внутренний. Вообще там. Во. Вот так вообще работает. Ты видишь, да? Вообще там втулки сейчас меня ставлю внутрь. И сейчас смотрел, как работает, правильно будет или нет. Во. Видишь, да? Во. Внутренний сейчас ты видишь. Вообще там хорошо. Меня видео посмотри. И давай. Спасибо. Хорошо.